Ну, короче, провозились где-то 2,5 месяца. Никому я так и не рассказывал, сколько это стоит. Сейчас тебе скажу. Эксклюзив? Эксклюзив. Все мне писали, чтобы я рассказал, сколько это стоит, но в своих видео я так и не рассказал. 695 тысяч мне обошелся тогда вот восстановление машины под ключ, да, чтобы она ехала вместе с новой прошивкой, с даунпайпом, с вырезанной экологией. Там уже машину чиповали мне в... То есть ты второй раз пошел на тюнинг, да? Да, пошел я второй раз на тюнинг уже. А турбина уже стояла нормальная? Да, все, уже новую турбину поставили с водяным контуром охлаждения, то есть уже турбина которая была... на мощной ставится. Да. Ага. То есть был двигатель собран именно под 190 лошадиных сил. И у меня уже был стейдж